Мы воюем не за землю. Мы воюем за что? За то, чтобы наша держава существовала. Мы воюем за нацию. За, Мы, за да, нацию. За, нацию, за и, вашу идентичность, э, за язык, культуру. Ну, Мы за... не воюем за клочок земли. Не, не, за державу. И вот теперь, и не и вот теперь давайте э, вот берем типа мой пост против, который все там гасят и так далее. Э, 18-летнему парню сейчас будет проще найти себе идеал в армии и обучиться и пройти инициацию мужчины быстрее? Ну, понимаешь, про что я веду? Я думаю, что да. Ну, типа, давайте мы посмотрим сейчас, допустим, там центурии, там всех, кто возов. Но посмотрите, сколько парней сейчас находятся с опытом, которые уже не эг у которых есть большой опыт, у которых есть понимание войны и так далее и тому подобное. И парень, который приходит 18 лет, допустим, я не говорю, что нужно, там, допустим, ладно, мобилизировать, но нужно как-то сделать закон типа, почему 18 лет во всех странах, то есть в армии ты можешь служить, так. а на войне воевать не можешь. Тогда для чего нужно в армии служить? Ну, просто мені об'ясніте. Ну, для того, щоб бути готовим захищати свого державника. Патриса державу. Смотри, коли смотри, прийде смотри що це? получається, що это. Получається, якесь лицемерия, правильно? Просто люди постійно хочуть щось вимагають від держави, що нам там зобов'язані, а от потрібно так, а от, ну, типу. Ну щось, щось вимагають, що держава їм щось винна, але при тому всьому вони як громадяни, ну не Ні винні нічому. По по, по, по по тому самому закону. Ну типу, вони ну у тебе є український паспорт. Ти завдяки цьому паспорту зараз не знаю, умовно їдеш в Європу, тебе ну приймають, тобі допомагають. Тому да. ну, що у тебе український паспорт. Да. Але як ви стає питання, що ну ти, ти маєш іти і захищати цю державу, то о, б**, чого це нахер? Ну типу.